Вау! Wow! 15-та година 30 хвилин. Одночасно спілкуємося. Так, ми сьогодні у стартап-шоу будемо доповідати про селфі з Кролевої Британії. Про фейли, секретні і доблісні війни самої Зої Салдани. Ну а також секретні місця Києва. І, звичайно, ми поговоримо про екскурсії та цікавинки цього міста нашої столиці разом із нашою гостею Юлією. Юлія Бовзанко. Засновница проекта «Секретный дворик» и в одночас головный экскурсовод. Команда организовывает нестандартные экскурсии столицею. Привет. Привет! Рада тебя видеть. Скажи, пожалуйста, откуда появилось желание именно проводить экскурсии? Я просто очень люблю Киев и э, решила проводить сначала прогулки просто для друзей. И потом как-то пошло-поехало, решила уже этим заниматься. Мне очень это нравится. Это а ты сама киевлянка? Нет, сама я не киевлянка. Откуда у тебя любовь к городу такая? Я приезжала сюда с 2003 года на три месяца летом на отдых. И потом возвращалась уже в свой город Измаил, продолжала учебу. И каждый, каждое лето, когда я приезжала, просто влюблялась в город постоянно. И когда я уже переехала сюда учиться в 2006 году, как-то уже полностью поняла, что Киев – это вот мой город и моя как бы точка силы, можно сказать. Почему именно «Секретный дворик»? А, секретный дворик, потому что это что-то такое камерное, не небольшие экскурсии по Киеву, не какие-то... То есть это небольшая туристическая компания, которая обслуживает украинцев, иностранцев и показывает им город. Это что-то мое, что-то маленькое и камерное. Поэтому секретный дворик. Скажи, будь ласка, а сколько людей может принять участие в экскурсии? А, комфортная группа достаточная, до 35 человек спокойно. Но был опыт у меня, когда было и 140 человек, и один человек, я комфортно гуляю. Поэтому вот у меня уже такой диапазон. А на ты... иноземцы, ты спекуешься с ними их мовы? А, да, ну с иностранцами я общаюсь на английском, с нашими людьми, либо по-русски, либо по-украински. Вот из, учу иврит, ну на иврите я еще не могу проводить экскурсии, но я думаю, что это в будущем, в ближайшем. Слушай, это начиналось как хобби, сейчас оно переросло полностью в твою профессию, в твою деятельность. Ну да, получается, что у меня просто была страничка в фейсбуке, куда я выкладывала фотки Киева, а потом потихонечку начинала гулять с друзьями, выкладывать уже как бы прогулки с ними. А потом, когда проекту исполнился год, я начала делать расписание маршрута, к которому, к которому могли присоединиться уже любые люди абсолютно. Конечно же, маршрут я прохожу до того, как вести людей. Могу даже дважды пройти сама себе, там, секундомером. Велоэкскурсию проезжаю секундомером, там, по утрам у меня было до работы, с 6 утра до 7 я ездила на велосипеде. Вот, то есть я сначала этот маршрут прохожу ногами, прочитываю, учу, а потом уже могу даже изменять что-то. А сколько из... часов треба выделать для того, Очі погулятися з тобою. Два uh, часа. Друзі, ми зараз будемо відвідувати центр Києва для того, щоб дізнатися у наших та гостей міста, а що вони хочуть побачити у Києві, які місця вони можуть презентувати своїм друзям як нестандартні, ексклюзивні та надзвичайно цікаві. Ми тут збираємося на екскурсію Києвом. Користуєшся послугами гідів, екскурсоводів. Ось хороший питання. Я все, все жизнь прожила в Киеве. Я учусь на туризм, так что у меня нет необходимости в этом. Вот сейчас поведу человека. О! Вчера водила, да. Есть очень много экскурсоводов, которые показывают очень интересные места в этом городе. Подскажите нам места, какие экскурсовод, экскурсоводные знаю. У вас много интересных мест. Старка Дружбы Народов, там очень гарные краевед. Там. там такие скейт-парк открыла, очень интересный. Арсенальная, подол, вот ближе туда к речке. Поедете на Пейзажную аллею, там довольно весело и интересно. Потає тропи, вниз, які спускаються туди до міста. Возле золотих ворот, буквально 5 хвилин ходьби, я очень рекомендую туди пойти. Можна поїхати в парк Шевченка. Ну Там дуже гарна місце. От всім туди треба поїхати. Ну вот мы и побачили, что люди видимо, мало ориентируется у Києві и говорит про уже видоме места. А хотелось бы совсем эксклюзиву, правда, ж? Вот именно за ним мы и отправляемся к Юле. Скажи, пожалуйста, какое это самое нестандартное место, о котором знают может быть, не так много людей? Мне нравится <рес> один маленький дворичек, который находится во дворе музея Богдана и Варвары Ханенко. Это арт-сквот, то есть это заброшенное здание, которое захватили, можно так сказать, творческие люди. То есть они они переделали его в свое арт-пространство. Знаю, Это я там была много раз. Они а, стараются сделать так, чтобы всем людям, кто был бы в центре, они сильно их приглашают а, выпить кофе, а, без проблем поиграть, посидеть на гитаре, показывать а, фильмы короткометражные. Самое главное, фишка выставки. в том, что они готовы, что в любой момент mm -hmm. их могут оттуда выгнать. Да. А вот. есть ли у тебя ключи от всех двориков города Киева, секретных? Ну, некоторые дворики правда, закрыты. Oh. Нет, есть какие-то дворики. В которой закрыта улица Пушкинская, например, которой можно через дворики пройти практически вот всю. Ограждают люди сейчас свои дворы, там, допустим, да. детский садик. Юль, тогда мы все же еще попросим тебя открыть несколько секретов тайных мест mm -hmm. города Киев. Будьте, пожалуйста, с нами, потому что совсем вскоре мы еще также слышим про селфи с самой королевой Британии. Сыни зеленые еще Кольору была Шкира у Зоя Салдана. Оставайтесь с нами, всем любителям нашего города Киев.